Действительно, секрет того, как справляться со стрессом, emotions, как справляться с негативными эмоциями, это то, как научиться дышать правильным образом. Вы все, наверное, думаете, правда, я это делаю прямо сейчас уже. Но в том-то и дело, если вы заметили, в нашей жизни, в те моменты, когда мы наиболее счастливы, fresh, когда мы чувствуем себя свежими, освеженными, вы наблюдали, какое у вас дыхание в эти моменты? Какое оно? Кто замечал? Глубокое, right. правильно, you. спасибо. Вот и все. Это секрет того, как справляться со стрессом, с негативными эмоциями.

просто Вау, так красиво. Сделайте глубокий вдох. Это круто. Не так ведь? Вы Интересно. Нет, это глубокий вдох. Для меня это самое главное. И зачем вторая? Это то, что нас не должны беспокоить только наши собственные маленькие нужды и желания. В смысле, я, конечно, имею в виду, у нас у каждого, бит каждого бит. должно быть хорошее здоровое тело, ум, no. хорошая работа, дом, no. семья, хорошая, car, хорошая машина, все, что мы хотим. Community service. Но помимо этого служения сообществу, это также секрет того, как поддерживать приятное положительное состояние ума. Потому что основатель той организации, которую мы представляем, Шиша Вишанкар, он говорит, что самый быстрый способ погрузиться в депрессию, это думать только о своих маленьких желаниях и нуждах. И как я уже сказал, это важно, что у каждого должны быть какие-то основные базовые вещи, у каждого человека. Но помимо этого, Have so much wealth, isn't it? Мы знаем людей в этом обществе, у которых the так много богатств, homes, люди, у которых есть самые education. лучшие машины, самые лучшие дома, они получали самое лучшее образование. Тем не менее, мы видим, что некоторые example. такие люди вовлечены в разрушающее поведение, the, the quickest, uh, разрушительное поведение. И самый Первый пример, который приходит ко мне на ум, это некоторые из, из, из исполнителей, you know, из артистов. Если мы посмотрим, как умер просто тот же Майкл Джексон, просто от передозировки. И это то состояние ума, в которое мы попадаем, когда мы беспокоимся только о своих маленьких нуждах. И мне сказали, что в соответствии с одними из современных исследований, мне говорится, что население Украины уровень счастья, ощущения счастья украинцев снизился примерно на 10% за последние два года. Но в Европе этот процент даже больше. Говорится, что это примерно 27% популяции, населения их относятся к людям, погруженным в депрессию. Нет, очень большой процент, не так ведь? И давайте посмотрим. Европы есть очень много. Хорошая экономика, хорошие условия жизни, работы. И вас скажет правда всего лишь yes. правда целых 27 процентов, да? Да, это факт. Так что самый эффективный способ стресс-менеджмента, который я вижу, это дыхание плюс служение обществу вместе эти два аспекта. Это лекции, которую Шри Шри будет и это сама суть той лекции, которую а даст Шишира Вишанкар 4 мая.